Эти выходные в городской избирательной комиссии Белгороднестровского выдались весьма горячие и насыщенные. По словам Татьяны Рачицкой, в целом по городу выборы прошли спокойно, но были определенные сложности в поселке Затока. Ну, спокойно. Не было таких эксцессий, инцидентов таких серьезных не, не было. Все было спокойно. Все нормально пошло. Ну, угу. на Затоке, правда, мы меняли, там два раза голову комиссии. Ну, такие там инциденты. Ну, ничего, все прошло спокойно, мирно, без инцидентов. 25 октября все избирательные участки Белгороднестровского открылись вовремя. Бессонной и сложной выдалась ночь на 26 число у членов горизбиркома. Принимали бюллетени, писали протоколы. И, конечно же, она была волнительной и для самих участников политических баталий. Явка у нас, как я и предполагала, 40%. Там 39 У ну, нас ще точного числа немає, але 39,5. Да, uh -huh. До 40% явства по місту. Ну, ще не всі протоколи робота, але ну, така цифра у нас вже по е, тим дзвонкам, які нам передавали три рази в день вчора, в день голосування. По словам Татьяны Рачицкой, некоторые полицейские нарушили правила дня тишины и до выборов не убрали агитматериалы, что вызвало возмущение у горожан. Кроме этого, были заявления и о попытках подкупа избирателей, но все инциденты остались в прошлом. Уже к утру по предварительным результатам стало известно, кто лидирует в политических перегонах на должность городского головы. На 10 ранку лидирует Инна Калафедриевна, 49,5% порівню з усіма голосів. На другому місці Шевченко Ігор Анатолійович 26% голосів. Третє місце Деценко Микола Миколаївич, Четвертий Дімо Микола Степанович. Вони практично на одному рівні йдуть 7,7 і 7,6%. І Квітковський Сергій Олексійович 3,4%. На данный момент городская избирательная комиссия продолжает работать в усиленном режиме. И окончательные результаты того, какой выбор сделали акерманцы, мы с вами узнаем совсем скоро. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бесрабия ТВ.